Блять, жалко мне все равно вот этой херни, блин, что я ей купил. У нас же одно поле будет. У нас тут тоже есть. Блять, что-то. Да. что, да. что это не Выпало. Нет. Думаешь, может ее снять, блядь, для продать назад? Да, да. да. да нет, это блядь, не чисто... полторы штуки стоят. Блядь. Это ты чисто поле отсекаешь. Ну, а это, это тоже поле. А, а это, это инвертор походу. Ну, ты просто тоже там поле отсекаешь. Так ты весь не просто отталяю, под напряжением воно да. будет все время, и все. Вот ну, так вот. Ну, это... типа, на предохранителе на надо будет сразу под напряжением подключать ну, и все. Как это не это? Да еще, Вот так сделаешь, типа, вот. И все. Славля. Блять, жалко. Мы же снимем. А я, кстати, знаю, где вот такая штука стоит вообще. Две. Тупо, вон там не надо. Знаешь, да? Там где вот это улица кругла, или а, какая там была, ну просто там и стоять и вот так. Прикинь да, там, сплэкт. 150 долларов, типа можно прийти, просто снять, она там стоит просто без дела, вот две штучки, знаю. снял и все. Что думаете? Можно пытаться они там бесхозно стоять, вот такие. 3000, тысячи, блин, стоить одна. Да, там было на два стринга щиток собранный, а подключенный дике один. Угу. Да ладно, ладно, не буду я таки делать сегодня.